Я истинная лоза, а отец мой виноградарь. Он отсекает всякую мою ветвь, не приносящую плода, и очищает всякую приносящую плод, чтобы она была чистой и приносила больше плодов. Вы уже очищены словом, которое я дал вам. Прибудьте во мне, и я в вас пребуду. Ветвь не дает плода сама по себе. Она плодоносит только на лозе. Так и вы не дадите плодов, если не останетесь во мне. Я лоза, а вы ветви. Кто остается во мне, и я в нем, много плодов даст, ибо без меня вы ничего не сделаете. Тот, кто не прибудет во мне, будет выброшен, как ветвь, и сохнет. Такие ветви собирают и бросают в огонь, где они сгорают. Если вы прибудете во мне, и мои слова прибудут в вас, то просите, чего не пожелаете, и будет вам. Мой Отец прославится, если вы принесете много плодов и будете моими учениками. Я возлюбил вас, как Отец возлюбил меня. Прибудьте в любви моей. Соблюдая мои заповеди, вы прибудете в моей любви, как я соблюдаю заповеди Отца моего и пребываю в его любви. Я сказал вам это, чтобы радость моя пребывала в вас, и ваша радость была совершенна. Вот вам моя заповедь. Любите друг друга, как я возлюбил вас. Нет больше той любви, как если кто положит жизнь за друзей своих. Вы друзья мои, если исполняете то, что заповедую. Я больше не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает его господин. Я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все, что слышал от отца моего. Не вы избрали меня. Я избрал вас и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал. Отец вам даст все, о чем вы попросите во имя мое. Вот что я заповедую вам. Любите друг друга.